Это новости экономики на Якутия-24. В студии работает Нургуяна Иванова. Международное рейтинговое агентство Moody's снизило прогноз роста валового внутреннего продукта России на 2019 год. Он снизился с 1,6 до 1,2%. Также агентство понизило прогноз роста ВВП Китая, Японии, Кореи, Индии, Мексики, Бразилии, Саудовской Аравии, ЮАР, Германии и Италии. По мнению авторов отчета, в ближайшие 5 лет возможно сохранение эскалации торгового конфликта США и Китая, а также перехода крупнейших центробанков к стимулирующей денежно-кредитной политике на фоне снижения роста мировой экономики, слабого инфляционного давления практически во всех странах и низких ставок. Средняя премия по ОСАГО по итогам 7 месяцев 2019 года снизилась на 5,5% по сравнению с аналогичным периодом прошлого года и составила 5370 рублей. Такие данные приводятся в статистике Российского союза автострахэкспертов. Причинами этого остаются конкуренция между страховщиками после расширения тарифного коридора с 9 января 2019 года, а также изменение подхода к учету коэффициентов возраст-стаж и бонус-малус. Якутия вошла в пятерку лидеров рейтинга инвестиционной привлекательности регионов. Рейтинг составило агентство стратегических инициатив по продвижению новых проектов на основе данных компании «Медиалогия». Первое место заняла Свердловская область, второе место в рейтинге занял Санкт-Петербург. Третье место у Москвы, замыкают пятерку лидеров Московская область и Якутия. Отметим, что медиарейтинг IC формируется на основе упоминаний федеральных и региональных СМИ деятельности по улучшению инвестиционного и делового климата регионов России. Минстрой республики планирует ввести в эксплуатацию 56 объектов социальной инфраструктуры до конца этого года. Речь идет о 14 объектах в 12 муниципалитетах. По линии Минстроя в рамках реализации приоритетных национальных проектов «Демография», «Образование» и инвестиционной программы Якутии. Еще 31 объект в 16 муниципальных образованиях по линии движения добрых дел, а также 11 объектов в 10 муниципалитетах по линии службы госзаказчика. В их числе 2 объекта инженерной инфраструктуры. Отметим, что с вводом объектов государственного и частного партнерства в этом году планируют завершить 68 объектов. На первом нефтегазовом форуме, который пройдет в Мирном с 29 по 30 августа, республика представит возможности действующим и потенциальным инвесторам. Об этом сообщил министр промышленности и геологии региона Максим Терещенко. По его словам, Западная Якутия имеет потенциальную возможность для создания нефтегазового кластера. Помимо этого, Якутия планирует развивать переработку нефти и газа для внутреннего и внешнего рынка. Делегация японской компании «Ирекс» провела в Якутии переговоры с правительством региона и местными деревоперерабатывающими компаниями. Японский инвестор планирует запустить на Дальнем Востоке производство пеллет и сейчас выбирает месторасположение для будущего предприятия. Для выпуска пеллет планируется использовать отходы предприятий деревообрабатывающей продукции из нескольких регионов. Общий размер инвестиций в проект составит 6 миллиардов рублей. Топливные гранулы планируется экспортировать в Японию, чтобы закрыть потребность для электростанций. Потребность японских инвесторов составит в год до 2 миллионов тонн топливных гранул. Компания «Алроса» рассматривает различные варианты относительно уровня добычи в 2020 году, в случае, если рынок алмазов не восстановится в будущем году. Об этом заявил глава компании Сергей Иванов. По его словам, возможное снижение добычи будет очень тяжелым решением для «Алроса», так как в этом случае может резко возрасти себестоимость. Из-за высоких издержек, в особенности по подземным месторождениям, «Алроса» имеет ограниченную гибкость в прогнозировании производства, сказал он. Отметим, что действующий прогноз по добыче «Алроса» в 2020 году составляет 38 миллионов карат. Окончательный прогноз по добыче будет готов в конце сентября. На этом у меня все. Оставайтесь в курсе экономических событий на Якутия-24.